Это был российский град, который просто обстрелял Балаклею. Кремена это было, конечно, намного все жестче, чем изюм, чем Балаклея. Работаю с людьми, стараюсь их подготовить. Люди просто понимают, что они друг друга поддерживают. Это работа командная. В нацгвардии я, можно сказать, случайно оказался. Но когда началась война, мы пошли сперва с группой товарищей в вчетвером. Пошли в ОДА, там брали людей, в основном у которых было ОБД уже, или что-то умели они. Двое были с ОБД им, их забрали, дали оружие, а мы вдвоем еще с приятелем, с Пащенко Владиславом, мы остались ждать неизвестно, когда нас там, на нас обратят внимание. У меня, получается, было звание, но опыта не было. А он служил в, в части пожарников. И тоже опыта общения с оружием не было. И нам предложил еще один приятель, Алексей Калашников, сказал, есть от Нацгвардия недалеко, можем сходить туда. Ну вот, мы 26 числа пришли к нас в Нацгвардию, и после этого продолжаю службу здесь. Еще в марте месяце мы сразу заняли на Балаклее рубежи обороны и стояли там в ожидании, когда подтянутся все наши силы, чтобы пойти вперед на Балаклею. Ну, пришлось ждать аж полгода пока, в сентябре месяце начале сентября. Совершенно неожиданно для нас, потому что ничего мы не знали про этот контрнаступ. нас, ну, как я понимаю, что это была просто секретная очень операция. Потому что даже танки, которые должны были ехать сначала на Крым, в сторону Крыма, туда они развернулись и поехали в Харьков. То есть максимально секретно. И тогда мы разделились на три группы, те, которые стояли у нас там пехотом. И мы пошли тремя группами на Балакле и прошли там свои несколько километров. Мы зашли в Изюм, город был очень разбит. Ну, мы не участвовали в освобождении Изюма, мы все же чуть-чуть позже, там несколько дней спустя. Но картина, которую мы увидели, конечно, она очень жахлыла, ужасно. Все разбито, очень много, очень много разбитых домов. Когда видишь девятиэтажку, которая просто пополам, раз... Ну, в которой из девятиэтажки стало две. Два дома, а посреди дыра. То есть это явно авиабомба попала, и просто подъезды сложились. То есть это ну, жуткая картина. Но сейчас там уже налажена жизнь. Кремена это было, конечно, намного все жестче, чем изюм, чем Балаклея. клея. Там уже настоящее именно вот столкновение, ну, близкий контакт. Если на Балаклее мы стояли, просто держали как бы оборону, то там уже нас штурмовали на кременной. Там сосредоточены и танки, и минометы. Сейчас появились разные камикадзе-дроны, ланцеты. Постоянно летают орланы, выслеживают. Очень много летают беспилотников типа Мавика. Скидывают воги всякие. То есть на голову, потому что с Мавика скидывают сбросы, делают. Очень агрессивные они там. Работаю с людьми, стараюсь их подготовить. Люди просто понимают, что они друг друга поддерживают. Это работа командная. Ты здесь удержишь, сосед его держит справа-слева, то рубеж сохранить. Нужно, чтобы люди были вместе друг друга знали, понимали, зачем они это делают. Был один случай на Балаклее. Мы стояли перед Балаклеей. Село называется Пришип. Вот это село, и там был Красноль. И справа-слева, я знаю, что вот так, вот, справа налево, у нас соседи стоят наши, смежники. И когда град выезжает, стреляет в нашу сторону, его очень хорошо видно ночью. Ночью прямо это как фейерверк, он очень яркий град. А один раз было случай, что выехал град где-то в километрах двух впереди от нас. И стрелять начал не в нашу сторону, а в сторону Балаклеи. И я так удивился, думаю, неужели это наш град? Думаю, Украина пошла вперед, где-то, может быть, я что-то не знаю. Утром спросил, нет, никуда никто не пошел. То есть, как были рубежи, так и остались. И получается, просто это был российский град, который просто обстрелял Балаклию. Я думаю, это делается для, для красивой картинки в телевизоре. То есть, просто показать, что вот украинская сторона обстреляла там школу, детский садик, жилые кварталы или что-то еще. И все. Им все равно. Они же, это ж не их города, это ж не их жители. Им незачем, ну, они им, в принципе, не особо нужны. Они за них ответственности не несут. Просто в это люди не верят. Но сам пока не увидишь, ну, трудно поверить. Но это факт. Они специально обстреливают украинские, ну, оккупированные территории свои же.